Стихи о маме. Я свяжу тебе жизнь из пушистых махеровых ниток. Я свяжу тебе жизнь, не солгу ни единой петли. Я свяжу тебе жизнь, где узором по полю молитвы, пожелания счастья в лучах настоящей любви. Я свяжу тебе жизнь из веселой меланжевой пряжи. Я свяжу тебе жизнь и потом от души подарю, где я нитки беру, никому никогда не признаюсь. Чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою. Говорят, что будто до зачатия дети выбирают папы и мам. И для нас огромным будет счастье, если ты, малыш, придешь скорее к нам. Обещаю, буду я стараться стать хорошей мамой, самой лучшей. Может, что не будет получаться, ты меня, малыш, всему научишь. Малыш, ты должен непременно видеть сам, как много интересного на свете. Моря и реки, лес и океан, и красота закатов и рассветов. Твой первый шаг и первые слова, как многому ты сможешь научиться, ведь каждый день как новая глава. И в первый класс пойти, и в первый раз влюбиться, ты будешь мир чудесным познавать, и мы с тобой все снова проживем. Малыш, ты непременно должен знать, мы верим, любим и с надеждой ждем. Та комната отчаянно ждала, когда она услышит детский смех. Но слишком безнадежно шли дела, и кончилось терпение у всех. А женщина, мечтавшая родить, упорно собрала остатки сил и продолжала по врачам ходить, хотя весь мир ей был уже не мил. И бесполезно лазили внутри солидные и умные врачи. Себе твердила женщина: терпи. А медсестра шептала: покричи. Лечение продолжалось 8 лет. Весь ужас не откроешь никому. И говорили: шансов больше нет. И честно объясняли, почему. Но женщина твердила: я хочу. И говорила мужу: я смогу. И приставала к новому врачу перед ребенком будущим в долгу. Когда надежда кончилась уже, и даже звезды ночью не зажглись, на крохотном последнем рубеже вдруг зародилась маленькая жизнь. Но было столько трудностей еще, и безнадежный срок, и малый вес, ночей бессонных, бесконечный счет, работа в ожидании чудес. И только много месяцев спустя, наполненных отчаянной борьбой, себе сказала женщина: не зря судьба все это сделала со мной. Какие глазки, чешется десна, а сколько силы в маленьких руках, у нас уже была одна весна. Мы победили трудности и страх. Кто это не прошел, тот не поймет. А может, и не надо понимать, пусть человечек радостно живет, пусть детской будет детская кровать. Говорил нерожденный малыш: я боюсь приходить в этот мир. Столько в нем неприветливых, злых, глаз колючих, усмешек кривых. Я замерзну, я там заблужусь, я промокну под сильным дождем. Но к кому я тихонько прижмусь, с кем побуду, оставшись вдвоем? Отвечал ему тихо Господь: не печалься, малыш, не грусти, ангел добрый, он будет с тобой, пока будешь мужать и расти. Будет он тебя нежить, качать, наклонять колыбельные петь, будет крепко к груди прижимать, будет крыльями бережно греть. Первый зуб, первый шаг видеть твой, и ладошкой слезинки стирать, а в болезни склонясь над тобой, жар губами со лба убирать. И когда, начиная взрослеть, ты дорогу отыщешь свою, ангел будет во след лишь смотреть, повторяя молитву свою. Как же ангела имя, скажи, как его мне среди тысяч узнать? Это вовсе не важно, малыш, мамой будешь ты ангела звать.
сердце каждой мамы сеточкой шрамов, каждый плащ ребенка крошечный рубец, сбитые коленки, кровь из пальца венки. Без таких отметок нету мам сердец. Кашель и ангина, жару дочки, сына, точечки ветрянки, ночи, что без сна, кабинет зубного, страх и слезки снова. Держит мама в сердце, помнит все сполна. Первые обиды, маленькие с виду, только сердце мамы чувствует их боль. С каждым новым шрамом жарче сердце мамы. Ты не бойся, крошка, я всегда с тобой. Солнышки взрослеют, ссорятся, болеют, постигают взрослой жизни виражи, но все так же мамы собирают шрамы. Отпечатки боли, острые ножи, эта связь как чудо, держится повсюду, половину боли мама заберет, если сможет больше, только бы подольше сил ее хватило, знать бы наперед, если только надо, мама будет рядом, нужно приголубит, нужно помолчит, сердце каждой мамы сеточкой шрамов, но без этих шрамов сердце не стучит. А ты кто такой? Не знаю. Я спал, потом проснулся, а мамы нет. Здравствуй, мама! Здравствуй, сыночек! Мама! Склоняются низко цветущие ветки, фонтаны в бассейне лепечут струи, в тенистых аллеях все детки, все детки. У детки в траве, почему не мои? Как будто на каждой головке коронка от взоров детей, стерегущих любя. И матери каждой, что гладит ребенка, мне хочется крикнуть: весь мир у тебя! Как бабочки девочек платьица пестрые, здесь ссора, там хохот, там сборы домой. И шепчутся мамы, как нежные сестры: подумайте, сын мой, да что вы, а мой! Я женщин люблю, что в бою не робею, умевших и шпагу держать, и копье. Но знаю, что только в плену колыбели обычное женское счастье мое. Такое бывает, собака облает, шиповник уколет, крапива ужалит, а ночью приснится огромная яма. Провалишься, падай, выкрикнешь: мама! И мама появится рядом со мною, а все, что пугало, пройдет стороною. Она улыбнется, исчезнут занозы, царапины, ссадины, горькие слезы. Какое везение, подумаю я, что самая лучшая мама моя. Выбирал мальчишка розу осторожно, так, чтоб остальные не помять. Продавщица глянула тревожно, помогать ему, не помогать. Тоненькими пальцами в чернилах, натыкаясь болью в шипы, выбрал ту, которая раскрыла поутру сегодня лепестки. Выгребая мелочи с карманов, на вопрос, кому он покупал, засмущался, как-то очень странно. Маме еле слышно прошептал: день рождения сегодня 30, мы с ней очень близкие друзья, только вот лежит она в больнице, скоро будет братик у меня. Долго мы стояли с продавщицей, мне за 40, ей за 50, женщинами стоило родиться, чтобы вот таких растить ребят.